Всем привет! Скоро у меня уроки, пока запишу для вас небольшое видео. Представьте себе ситуацию. До концерта остается 5 минут. Пианист выходит на сцену и случайно роняет ноты. В некоторых консерваториях это считается очень плохой приметой. Настолько плохой, что некоторые музыканты специально кладут партитуру на пол заранее, чтобы обмануть тем самым судьбу. И это только одно из десятков странных таких суеверий, которые живут в мире профессионального исполнительства, которые передаются из поколения в поколение. Я вспомнила 24, вы же в комментариях, пожалуйста, обязательно дополните теми, которые также знаете, а может быть вы их и используете, кто вас знает. Итак. Пятак под пятку на экзамене. Студенты музыкальных вузов иногда кладут вот так вот монету под пятку, и чаще всего это происходит на экзаменах по гармонии или по анализу музыкальных форм. Считается, что это притягивает пятерку. Монету обычно кладут в правый ботинок. Нельзя желать удачи. Перед концертом многие музыканты избегают прямого пожелания. Такого в некоторых школах вообще говорят что-то вроде бы «сломай ногу». Также во время игры нельзя думать о своей игре с положительной динамикой. Мол, ох, я так хорошо играю, так у меня хорошо получается, тут же все у вас пойдет наперекосяк. Черный концертный костюм, он стал традицией не только из-за своего строгого стиля. Существует старое суеверие, что яркая одежда крадет внимание от музыки и вообще может испортить звук. Идем дальше. Многие пианисты и дирижеры годами используют один и тот же карандаш для пометок в своих партитурах. Считается, что менять его перед важным концертом – это вообще плохой знак. Некоторые студенты избегают заранее открывать партитуру на финале произведения. Якобы музыка не дойдет до конца на концерте. Некоторые пианисты обязательно дотрагиваются до клавиатуры определенным образом перед началом, а скрипачи, кстати, тоже несколько раз проводят смычком по своим струнам без звука. В концертных залах существует также негласное правило, что никогда нельзя садиться за чужой инструмент перед выступлением солиста, если кому-то выходить, играть. Некоторые пианисты воспринимают это вообще как вторжение в свое личное пространство, которое они духовно подготовили, эмоционально. Музыканты стараются не говорить фразы вроде бы «все будет легко» или «это простой для тебя концерт». Считается, что самоуверенность вот это обязательно наказывается сценой. Это правда, кстати. Некоторые пианисты перед концертом играют несколько аккордов очень-очень тихо, чтобы тем самым разбудить инструмент. Старые педагоги вообще говорили, что рояль это живое существо, и его нельзя резко заставлять звучать. Существует также убеждение, что если вы полностью выговорите пьесу на репетиции перед выступлением вот, на концерте, что-то обязательно пойдет не так, поэтому мы не играем произведение на полную перед выступлением, а только его так слегка пробуем. Темп, характер, что-то такое. Давайте идем дальше. Значит, некоторые студенты сдают экзамены, кстати, в одной и той же одежде, потому что считается, что если она принесла пятерку, то менять ее просто опасно. Плохая примета – это перелистнуть страницу раньше времени. Считается, что можно тем самым перескочить кусок на сцене. Ну, это и понятно, да? В некоторых аудиториях студенты стараются садиться на один и тот же стул, кстати, или один и тот же рояль, если они сдают какой-то зачет. Значит, что еще? Когда играем концерт в нескольких частях, то после первой части нельзя хвалиться во время мини-перерыва, мол, все отлично идет, там оркестру кому-нибудь. Многие считают, что это прямое приглашение к катастрофе во второй части или в третьей. Перед экзаменом стараются избегать любых негативных слов, даже в шутку, и часто вообще ни с кем не разговаривают. Ноты нельзя класть на кровать. Также некоторые музыканты уверены, что если партитура лежит на кровати, то музыка засыпает и память тебя может подвести. Некоторые музыканты тихо считают до 3 или до 4 перед первым аккордом на сцене, не только ради ритма, но и ради какого-то личного ритуала, для того, чтобы настроиться.
Старые преподаватели, кстати, иногда шутят, что в аудиториях живут духи бывших профессоров, которые проверяют студентов. Так, в зданиях 19 века, начала 20 века ночные вахтеры часто рассказывали о шагах, о закрывающихся дверях, да, там, хотя в корпусах никого не было в этот день. Некоторые пианисты считают, что нельзя мыть руки перед концертом, потому что можно смыть вот это ощущение клавиатуры. Перед выходом на сцену некоторые избегают громкого смеха. Считается, что после него обязательно может случиться ошибка. Также некоторые студенты убеждены, что если смотреть на экзаменаторов, на твою комиссию во время поклона перед игрой, то можно сбиться. Это, кстати, тоже правда. Если первый аккорд звучит плохо, некоторые считают это знаком, что инструмент тебя не принял. Значит, что еще? Музыканты иногда разговаривают с инструментами. Перед выступлением можно услышать такие тихие фразы, вроде бы, ну, давай, сегодня сделаем все без сюрпризов. В принципе, сцена — это всегда риск, а когда человек выходит на сцену, ему очень хочется хотя бы немножечко верить, что судьба на его стороне, поэтому в мире профессионального исполнительства живут десятки таких странных традиций, и если вы когда-нибудь увидите пианиста, который что-то там шепчет роялю перед концертом, то не удивляйтесь, пожалуйста, он не погнал, он просто совершает еще один старинный ритуал. На сегодня все. Спасибо большое, что посмотрели. Если у вас есть какие-то свои интересные ритуалы, которые вы совершаете или которые наблюдали, пожалуйста, делитесь в комментариях. Всем пока!